Первый тополь рухнул в минувшую пятницу у дома номер 8 на Спеково. Дерево завалилось на придомовой территории, и нужно отдать должное управляющей компании, которая оперативно решила вопрос с уборкой поваленного дерева. А вот на Горького огромный тополь, который порывом ветра разломило пополам, продолжает валяться. Картина впечатляющая. Тут даже не обладая богатой фантазией, нетрудно представить, что могло бы быть, если в момент падения сухостоя рядом проходили люди или стояло авто. Я, как бывший метеоролог, вижу, что ветра стали сильнее и чаще. И я считаю, что тополя надо убирать, так как невысокая парусность, и они представляют опасность. Я многим пожилым людям объясняю, что это экология, а безопасность важнее. Убирать надо, обязательно убирать. О том, что уже пора заняться санитарной вырубкой деревьев, не раз говорили и в администрации города, однако средств на массовую уборку сухих, старых и представляющих угрозу деревьев в бюджете нет. Да и по закону вырубить самостоятельно деревья, растущие на придомовой территории, специалисты мэрии не могут. Дворы – зона ответственности собственников жилья или те, кому граждане делегировали обязанности по решению коммунальных вопросов. В данном случае это управляющие компании.